Вторая часть истории про ночной стук в окно на высоте. Чем закончился кошмар за стеклом? Стекло покрылось мелкой сеткой трещин, но не разбилось. Парень упал на пол, зажав уши, потому что с той стороны раздался оглушительный ультразвуковой писк, от которого заложило уши. Пространство за окном на высоте – это чужая, враждебная для человека среда. Высотные аномалии часто ищут источник тепла и света в ночных окнах. Если ты даешь им понять, что заметил их стук, они будут возвращаться каждую ночь, пока стекло не лопнет. Архитекторы знают, что на высоте птицы и летучие мыши никогда не атакуют стекла направленно. Если на твоем окне с утра появляются странные разводы или царапины с наружной стороны, которых вчера не было, закрой окно на защелку и занавесь его плотной тканью. Ночь за стеклом должна оставаться за стеклом. Проверь замки на окнах перед сном. Пишись, чтобы знать, что скрывает ночной город.